З поверненням. Це фінальне зважування тижня. Сині програють червоним 6 кілограмів. Але вони мають в запасі додаткові мінус 2 кілограми. Крім того, не зважилася їхня остання учасниця Оля. Саме вона може скоротити розрив. От именно на этой неделе треба буде боротися своїми кілограмами сброшенными і солі. которая на прошлой неделе показала 4 килограмма. И на этой неделе тоже может быть серьезно покажет. Поэтому вот э, я считаю, что э, ну, если бы мы с ней сбросили одинаковое количество килограмм, для меня было бы это идеально. Твоим соперником на этой неделе была женщина. Как ты думаешь? Соперничество с Олей не помешало тебе максимально проявить себя? В большинстве случаев я себя проявлял максимально, потому как Оля не просто женщина. Она еще и великий человек, можно сказать. Очень сильный человек. Поэтому мне приходилось выкладываться постоянно на максимум. Андрей, в начале недели ты весил 155 килограммов. Я думал, что максимум, что у меня есть, это минус два. В лучшем случае это минус 3. И, конечно же, Оля, мой соперник непосредственный, покажет намного больше минуса. Хотя бы потому, что она профессиональный спортсмен, и она знает, как правильно это делать. За неделю тебе удалось сбросить. ты весишь 151 килограмм. Когда Андрей стал у него минус 4, думаю, здорово, у меня будет так же. Хорошо, давай посмотрим. Становись на весы. Зараз, Оля, все остальные надея сильнее команды. Я ждал увидеть минус 3 минимум. Думала 3-4, ну где-то вот так нормально. Твой предыдущий вес 163 шестьдесят три килограмма. И сейчас ты весишь сто шестьдесят три килограмма. Это стало для меня шоком. Ноль это, ну уж явно не та цифра, которую я ожидала увидеть. <таспорщик> <таспорщик> да, <порщик> <порщик> да ладно. Ольги ноль для меня был как бы таким холодным душем, потому что я не рассчитала, что у меня будет ноль, то есть. Я знаю, в чем дело. Это Дело в том, что э, бегали в полиэтилене на прошлой неделе и выгоняли лишнюю воду. А сейчас произошло определенная произошла компенсация того, что было в прошлый раз. Если вы выгоняете воду из организма, этот водный баланс нужно поддерживать все время. То, о чем я говорил. Вы можете похудеть за счет воды там, один раз на одной неделе, или вы должны поддерживать этот режим постоянно. Оль, ты согласна с тренером? Да. На прошлой неделе мне казалось, что это результат правильных действий. Как выяснилось на этой неделе, что прошлая неделя была не результатом неправильных действий. Но это твоя вина? Ну, на меня же никто не заставлял одевать пикет. Получается, что да. То же самое происходит, когда люди идут, допустим, в сауну, затем становятся на весы, там оказывается минус три, затем выпивают несколько стаканов воды, чая, еще чего-то, и оказывается, что вес вернулся в исходную точку. Ребята, возвращайтесь на свої места. червоні. Всі разом ви схудли на 21 кілограм. Сині, ви на 11, але ви цього тижня. Виграли перевагу у два додаткові кілограми. З урахуванням додаткових кілограмів рахунок стає 21,13. Червоні попереду. У відсотковому співвідношенні сині втратили 1,3 Червоні 2,3 Я вас витаю. Победили мы офигенно. С таким разрывом бешеным еще мы не побеждали. Даже с учетом этих килограмм, которые нам добавили. Это было просто супер. Сила красной команды вы в единстве. Понимаете? То есть у нас нет разделения. Правые, левые, такое, ни всякой, не, не перед такой. Да? У нас существует одна цельная команда. Сыня. Ви програєте в третю поспіль. Прикольно. І сьогодні вам доведеться вигнати одного з своїх. Ви маєте обрати між Ольгою та Олею. На прийняття рішення ви маєте рівно одну годину. Зважених вам рішень. За два сезони такого на проєкті ще не було. Команда синів програє третій раз поспіль. Тому на обговоренні, замість того, щоб вислухати претендентів на вибуття, сині починають шукати винних. Третій тиждень підряд. Ми так збираємося і виганяємо по одному гравцю. Просто вже задралось бути в номінації постійно, вже третій раз. В першому сезоні такого не було абсолютно. Это говорит о том, что мы работаем. И потом каждый раз начинается. Ну, на меня опять посмотрели как на дурочку. Блин, опять Алена лезет со своим самоваром. Не, ну, надо забывать, что у нас на самом деле меньше вес, чем у той команды. Там более габаритные игроки все-таки. Они Пашу 10 раз больше. Не надо рассказать про 10. Алена, ну что же 10 раз больше? Потому что они полностью организованы. У нас демократия. А когда мы выигрывали взвешивание, у нас что, не было, не было демократии или что это было? Так четвертый раз будет потом номинация. Значит, будет четвертый Пятый. раз. Пятый. И пока ну, мы все не послазимся домой, да? Я свято уверена и по сей день, даже если мы проиграли три раза, что если мы начнем ходить гуськом в зал, от этого ничего не изменится. Регулярно, не гуськом. Регулярно, кара для себя ходит регулярно. Человек пришел, выложился и пошел назад. Ну, это мое мнение, Червона команда, в більшості злагоджена, в них тренування. Година тренування, вони йдуть на тренування і от результат на табло показують хороший. Я вважаю, от, що саме ось ця організованість є зла успіх. І все, от нас цього немає. І по-чесному не буде. Просто нам треба не дивитися назад, а йти вперед, вже бросити, наплівати на все. до конца добить эту красную команду и не попадать в номинацию. Ну, да. Что ты предлагаешь? Мы пришли сюда, что делать? Давайте уже закрывайтесь. закрывать Но ну, мне по кто сколько килограмм сбросил нашей команды. Главное, ну для меня, что вот я иду по своему графику, а кто там облажался, мне как-то все равно. Все, я уже я туда лезть не буду, не воспринимают меня, не хотят меня слушать. Я буду работать над собой. Як я б не билась об стінку, ну не хотят они меня слушать. Они меня тут вважають злішим врагом. В тому, що команда втраті програє зважування, Альона бачить провину капітана. Вона не може згуртувати синіх, проте сама Оля вважає, що в команді все добре. Да, у всіх. серьезная история, каждый пришел со своей проблемой. Но есть еще такой фактор, как команда. И сейчас, там, ближайшие шесть недель, мы еще будем командой. И нам нужно думать конкретно мне, например, как укреплять команду. Ты не попала в номинацию на этой неделе. Все здорово у тебя. Чего ты не переживаешь, я не могу понять. Нам нужно что-то менять. Нам нужно совсем другое отношение к тренировке. Нам нужна дисциплина. А почему ей это комфортно? Почему она должна три раза в день ходить на тренировки? И вот это всех убедило. Всех. И такие результаты на взвешивании. Алена Нелештова, команду против Оли. Я могу выступить в защиту Оли в данной ситуации. То есть как бы каждый из нас имеет свое мнение. Я выбирала капитана команды, когда голосовала за нее, я не планировала, что она должна быть покинуть проект. Просто не планировала. Ей еще рано, ей нельзя. Нет, я считаю, что если я действительно останусь, то это не потому, что на мне ярлык капитанство. Если, если, это так, то лучше я пойду домой. Туда. Я не хочу быть ну, пустым местом. То есть все, что 6 недель я делала для вас, не для того, что я капитан, а просто потому, что я такой человек. Можно я скажу? Танюха уезжала, и мы дали друг другу слово, что я буду стараться крутить педали, бегать. Два тижни тому Табер покинула ее сестра блазнючка Таня. Та що це, сука, сховало? <голосвач> ти ж хто? Ти просто тільки не позорься, ми стаємо з дрожа окремо. І тоді вона пообіцяла сестрі, що обов'язково залишиться в таборі і працюватиме за двох. Тільки обіцяй мені, що ти будеш конкретно старатися за нас двоих. Я обіцяю. Ну, во-первых, я уже была не раз в номинации. Я действительно попала на проект. Это просто дар Божий, благословение, наверное, что нас с сестрой выбрали и дали последний шанс заняться своим здоровьем, молодостью. Это смешно просто. Что такое Ольга? Семья, дети, внуки, прекрасная жизнь, сброшенный начальный вес. Она получила все, что она хотела. Сейчас прошу всех... Пройти на голосование и написать то имя человека того, чья мотивация остаться здесь будет для вас весомее. Синя команда, ви програєте третій тиждень поспіль. І третій тиждень поспіль змушені виганяти одного з своїх учасників. Такого за два сезони зважених ще не було. Я бачу, що ви розгублені, прогрес завжди непросто визнавати. Але рішення доведеться прийняти і сьогодні ввечері відправити додому одного з своїх учасників. Аня, тобі сьогодні починають голосування. В Номінацію під угрозу виліта попала дві Ольги. И у меня что с одной, что с другой, очень хорошие отношения. Но для меня это будет тяжелый выбор. Мой выбор – это Ольга. Я считаю, что Оле важнее здесь остаться, чем Ольге. Она еще мало похудела. И у нее очень большая мотивация, очень серьезная. Ольга, против вас один голос. Лариса, две недели назад, выбирая между сестрами, ты поддержала именно Ольгу. Хотя выбор и тяжелый, но он явно однозначный, потому что Оля капитан, эм, хотя мне жалко Ольгу Степановну, как бы я все понимаю, но для меня вариантов не было. Это может быть оставаться, даже только Оля капитан. Да, я очень рада, потому что она мне не нравилась. Это была идеальная номинация для меня в этой ситуации. Никаких сомнений в выборах. Она отбыла уже свое. Ольга, против вас два голоса. Алло. Да. так против кого проголосовала ты? Я проголосовала. Выбор Алены сдается аналогичным. Та насправді в мыть. мить вона передумала голосувати проти капітана, бо злякалася. Але она разумеет, если капитан залишиться в таборе, вона запам'ятає ее це надовго. Я не могла проголосовать против Оли капитана. У нас э, одинаковая история практически, да. А мы обе хотим стать матерями. И Оля должна остаться на проекте. Э, это ей очень нужно. В следующем своем решении звучит Олег. Но ну, я посчитал, что команде более сейчас необходимо присутствие Оли э, как капитана. Оля, прости, пожалуйста. Но... Оля, против вас четыре голоса. Боже. Просто своим голосом я поддерживал нашего капитана, Олю. Оля дійсно бізняшка старалася цього тижня працювала, то було видно, і 0 кг – це вже вдруге в неї на проєкті. Ноль кг, і я не знаю, чому так. І вся команда проголосувала проти Ольги Стіпановна. Від самого початку проекту Ольга розуміла, що вони з сестрою найслабша ланка у команді. Вони найстарші. а значит, сыни могут принять их за тягар и позбутися за первой нагоды. Страх вылететь из проекта змусил Ольгу шукать разные способы выживания. И где кто принял это за лицемерство? Таня и Оля – это были люди, которые играли свою роль. А они меня поражали своей способностью в любой ситуации становить, играть. Играть расставание бурное, падание на колени, страдания. Я не верила им, никогда не верила. Это шикарно выглядит. Для проєкту. Ну, мене це роздражало, завжди роздражало. Тобто... Далі голосувати немає сенсу. Тільки зараз Ольга усвідомила. Треба було не жаліти себе і не боятися протистояння з молодими суперниками, а витрачати кожну мить на тренування. Але запізно. Більшість команди зробила свій вибір. І це ви, Ольга. За хвилину у постшоу не пропустіть. Наскільки кілограмів схудла Ольга? А також сестри близнючки викриють правду про стосунки учасників на проєкті. Міфи про схуднення. Чи може голодування бути корисним? І чому після шостої вечора можна їсти? Спасибо, дорогая. <клідко> Заводімо присмотриться. А то. <laughs> не сердись на меня. Боже, спасибо за добрые слова, Лора. Ее не любил никто. К ней все хорошо относились. Это даже раздражали эти вот, фразы, что там наших игроков синей команды, вот мы к, вам, мы к ней очень хорошо относимся, мы полюбили сестричек как родных, но никто их не полюбил. Хочется верить, что меня будут вспоминать добрым словом. И что я стала, оставила здесь друзей. И вроде врагов у меня нету. Счастливенько. До свидания. Этот проект это последний шанс жизни. Я очень благодарна судьбе за то, что я дала анкету и на нас обратили внимание сестрой. Потому что дома я бы никогда в жизни э, не нашла бы в себе столько силы вот так вот встать, пойти в спортзал и э, не, э, выполнить все эти нагрузки для того, чтобы сбрасывать вес. Я обещаю всей Украине, что на финал я приду минус 40 килограмм это в Одессе. Дышать стало легче. Без Ольги мне дышать стало легче. Говорит, на камеру открыто. Я просто не люблю людей, которые играют. За межами проекту Ольгу продолжит поддерживать команда зваженных и счастливых. Жінка буде займатися в одній з кращих зал країни і продовжить худнути під контролем тренерів, дієтолога та психолога. Результати її схуднення, а також досягнення всіх учасників другого сезону. Ви побачите у грудні на відкритому фіналі проекту.